У розважально інформаційній програмі телеканалу Самар Афіша нещодавно проводився фотоконкурс зроблено з любов'ю, за умовами якого до редакції телеканалу учасники висилали роботи, які виконували своїми руками. Це, до речі, було основним критерієм. Та перемогла робота вироблена з бісеру, зроблена руками майстрині Вікторії Заярної. Ми побували в гостях у переможці. Вікторія розповідає, що щасливий комплект подарувала своїй мамі, каже, що техніка плетіння одночасно і проста і складна, але такі вироби швидко знаходять собі Властники. Техника, ну, техника и простая, и сложная одновременно. Во-первых, в чем плюс этой техники в том, что она дает вообще такое огромное пространство для творчества, то есть там есть некоторые технические моменты, а все остальное это исключительно наша фантазия. Начала я заниматься где-то... Два года назад, да, я попала к харьковскому мастеру, замечательному Марии Щербиной, на мастер-класс такой небольшой, мы там делали брошечки, вот, и потом с тех пор уже как-то так увлеклась, но сейчас, кстати, очень, ну, достаточно редко, вот даже в магазине, вот, есть две работы в этой технике, больше уже ничего нет, все уже разошлось по своим хозяевам. Виктория спробовала пояснить нам, как працювати у техники. Основные камушки, у нас вот есть такие камушки, это называется кабашон, это форма огранки, он с одной стороны плоский, с другой стороны он выпуклый вот и собственно говоря его приклеиваем или на фетр или на флизелин там уже зависит от кому что больше нравится на самом деле и потом мы такой камушек оплетаем бисером вот, ну, здесь можно посмотреть. То есть идет оплетение бисером, бисер у нас держит камушек, а дальше уже что мы будем делать с ним дальше, это уже идет исключительно фантазия. То есть неограниченная цветовая гамма, может быть неограниченные формы и все что угодно, а с обратной стороны чаще всего это все закрывается кожей. и можно будь-что, все залежить лише від вашей фантазии. Можно брать замість каменца мушлю, например. Виктория вважає, что если захотите, можно створить будь-який шедевр. Головним у цій справі завжди залишається бажання. Тож, якщо ви хочете спробувати вперед, з кожним разом виходитиме все краще. А переможниці конкурсу Вікторії Заярній команда програми Афіша в якості подарунку за перше місце у конкурсі подарувала сертифікат на безкоштовне замовлення поздоровлення у програмі Ад всій душі, адже її робота справді зроблена з любов'ю.